вот очередь сидит, все окна свободны, почему никого не приглашают? Ну, потому что это другие окна, там, к нам очередь, нет очереди. Они Сверка по расчетов по земельному вопросу. налогам, сборам. Ну, я вот, например, налог хочу сдать. Куда его сдать? Какой налог? Декларацию. А вы талончик-то брали? Да, 246. Отчетность выбирали, да? Сдачу отчетности вы хотите сдать Да, декларацию? да, Ну, а где талончик-то? 246. Первое окошечко должно повесить. А, ну и только у вас одно окно принимает из 13. Ну, сегодня по отчетности, да. Вот у нас на выезде был один инспектор. А его что, я уже талон куда задевала? Ну, Посетитель вы столовой. посмотрите.